Добрый вечер, мои дорогие. Сегодня я хочу вам прочитать сказку «Как лиса училась летать». Встретился с лисицей журавль. «Что, лисица, умеешь ли ты летать?» «Нет, не умею. Садись на меня, научу». Села лисица на журавля. Унес ее журавль высоко-высоко. «Что, лисица, видишь ли ты землю?» «Едва вижу, с овчинку земля кажется». Журавль ее и стряхнул с себя. Лисица упала на мягкое место, на сенную кучу. Журавль подлетел. «Ну как, умеешь, лисица, летать?» «Летать-то умею, садиться тяжело. Садись опять на меня, научу». Села лисица на журавля. Выше прежнего унес он ее и стряхнул с себя. Упала лисица на болото, на 3 сажени ушла в землю. Так лисица и не научилась летать. До новых встреч!